Привет, привет, мои зрители. Мои колобочки спят. Котики спят. Фунтик спит. Малыш где-то запрятался, спит. Мой хороший, спите. И Фифочка спит. Сони за Сони. А почему? А потому что только 6 часов вечера. Все спят. Это ж не ночь, что надо бегать, да? Фифочка, дай маме свою лапусю. Дай маме свою лапочку. Ух ты, моя куколка. Там спрашивают, куда Фифу дели. У меня сестричка спрашивает, куда Фифу дели. Так Фифочка спит по ночам вообще-то у нас. Да, скажи, Фифа, я сплю. Вот чистоту навожу. Ушко вымываю, чтоб чистенькое было. Да? Да, кукленок. Кукленок. На улице темнотища. Фонари, правда, еще светятся. Днем темно, ни одного солнышка, ни лучика, ни одного. И вот уже опять темно. И матрешечка спит, Нюшенька. Все, мама, готовься опять к бессонной ночи, да? Где ж вы так устали? Лапками махали. Да? Лапушками своими махали. Очень устали. Нюша, ты что носик закрываешь? Холодно будет? Ай-яй-яй. Непонятно. Ну не виляй хвостиком. Мама пришла тебя погладить. Пока все спят, варю бездумышем кашку рисовую. Малыш не стал сердце есть отварное. Так порежу, и будет бездумышем кашка. Не стал сердце есть. Свежее, нормально сердце. Не знаю почему. Наверное, потому что свинину. Сегодня я дала им свининку. Потому и сердце уже на втором месте оказалось. Все, не хотим мы сердце. Что, уже проснулся? Ты уже поспал? Ты кушал свинятину только что. Ты совсем не голодный. Не выискивай тут, иди. Не выискивай, стоишь уже лапами. Хоть двумя на столе надо постоять. Нет, ты свинятинку ел. Так что все. Девчатам будет... Ой, эти... Девчатам он будет Феликс. Они мясо не едят. Они глупенькие, а мясо вкусненькое. Так, будет ужин. Но это попозже. И ты проснулся. О, Господи, все хлопцы проснулись. Нет, так вы только что спать легли. Не-не-не, спатоньки ложимся. Разбудила мама. Не, они услышали, что пахнет чем-то вкусненьким. Да, малыш?
Вот так. Спать надо на своем месте. Все. Ложишься и спишь. Все. Мама подушечку сейчас поправит. Все. Крепкий здоровый сон. Да, Мурдя моя. Ты Мурдя? Да. Купили сегодня с сестричкой с Таней конфетки. Трюфель в такой вот коробочке. Вкусные. Настоящий трюфель. И шоколадные все. Дороговато. Мы с ней купили коробочку напополам. Я вот вазочку себе выложила и тут уже ела. Уже пробовала. У меня вон сегодня как коты поцарапали. О. И вот тут где-то палец проткнул мне. Фунтик. Видно, да, видно. Вот проткнул когтем. Вон рана какая. Ничего не могу теперь делать, не надавить, болит. Мылом хозяйственным помыла сразу рану, чтобы ничего не было. Видите, там внутри конфетки такие шоколадные. В какао. В общем, очень вкусные. Кто любит, решила чаю попить. Пока все спят. А там сирена орет, слышу. В общем, жизнь продолжается. Только у каждого своя. Решила попить чай, а тут сирена. Никакого покоя нет. Вот так, кашку сварила. Завтра туда порежу. Что, сердце не доел, малыш. Да еще пакетик добавлю. И понесу бездомышам. Вот такие у меня сегодня вечером дела образовались. А что будет ночью? Время покажет. Не знаю, что будет ночью. Спать мы уже отвыкли ночью. Поэтому будем чем-то заниматься. Все, мои хорошие. Вот себе поставила для настроения куколку. Сижу, голуби мира. Думаю, может быть, поставлю такую фигурку, так мир скорее наступит. Сижу вот, и хоть как-то настроение надо поднять. Девочка веселая, улыбается. Так что, кто любит конфетки, советую вот эти купить. Очень вкусные конфеты. Что там мои котятки? Спят? Набегали сегодня. Что там посмотрела? Крылатые ракеты. Су-57. Повітряна тревога. Что мне ясно? Что, Барбосик? Барбосик, спать продолжаешь? Подкусал немножко? Да. И будем спатоньки. Будем надеяться, что будет тишина и покой. И будем спать ночью. Да, кукленыш мой, ты мой спишь. Ты мой хороший мальчик. Ну все, спи. Не буду тебя тревожить. Все. Все, мы сейчас скажем пока-пока. Пока-пока, наши зрители. Ставьте лайки. Подписывайтесь. Все. Пока-пока.